Моя Москва, Валерий Печейкин. Валера, я люблю тебя. Я люблю твою покатую улыбку, твои покатые плечи. Я не могу быть рядом с тобой. Чувствую себя беспомощным хуестрадальцем из мыльной оперы. Валера, я ебучая, вонючая Санта-Барбара. Что я должна сделать, чтобы оказаться с тобой в одной постели и пиздеть обо всем? Пиздеть и целоваться, целоваться и пиздеть. Что я должна пройти, чтобы у меня наконец появился парень? Ведь у меня никогда не было парня. Тех неприятных, глупых личностей, с которыми у меня были регулярные поебушки, я по ошибке называю своими парнями. Валер, все слова у меня в голове о моих чувствах к тебе, которые я боюсь высказать, банальны. Лучше повеситься, чем сказать в этот момент что-то избитое. Лучше повеситься, чем быть хоть на кого-то похожим. Валерочка Печейкин, мой рыцарь полумесяца, я скучаю по тебе. Я буду плакать у окошка. Я буду читать твои рассказы на ГРУ, мою Москву в Митином журнале, который ты мне подарил. Буду плакать у окошка и мечтать о нашей Москве. Буду писать рецензии на тебя. Я жадно читаю твои отзывы о фильмах, живописи. Вообще твои отзывы. Жадно поглощаю каждую твою буковку. Но мне уже мало. Пиши еще. Пиши скорей. Я скучаю по твоим буквам. Дама твоего сердца, Сернхелия.